Ну что, это музыка, которую можно слушать вечно. На самом деле у нас старый дом, ему где-то лет 60, на нем лежат деревянные полы, мы их не меняли. И, конечно, они скрипят по всему дому просто чудовищно. И я купила набор, который стоит всего $20, чтобы избавиться от этого скрипа. На самом деле, я бы сказала, что наша семья уже достаточно привыкла к этому звуку, но что-то я стала получать комментарии, что вы слышите, как у вас полы скрипят, и я прислушалась, и действительно, они просто чудовищно скрипят по всему дому. Поэтому буду пытаться от этого избавиться. Посмотрим, сможно ли это сделать с помощью набора всего за $20, чтобы ничего не перестилать, ничего там сильно не ремонтировать. Давайте посмотрим. Давайте посмотрим, из чего состоит весь набор. На самом деле тут не так много всего. Вот есть бита, есть саморезы. На первый взгляд они выглядят как обычные строительные саморезы, но насколько я понимаю, что в этом весь прикол в саморезах. Ну вот, и штука, чтобы сделать трек для самореза, да. Сейчас посмотрим, как это будет работать. Надеюсь, будет. Смотрите, я даже сижу, видите, и скрипит все подо мной. Обалдеть. Принцип действия этого приспособления такой. Сначала засверливаю небольшое отверстие для самореза. Затем саморез вставляю в среднее отверстие трека для саморезов, для твердых полов, и закручиваю. Когда шляпка упирается в это приспособление, вы почувствуете, что он просто дальше не идет. Я просто прокручиваю еще пару раз, и верхняя гладкая часть самореза просто отламывается, закрученной в полчасти. Мне показалось удобнее вкручивать саморез без этого приспособления, просто заглублять винтовую часть самореза с помощью этой же штуки, просто отламывать верхнюю гладкую часть. Таким образом, в полу остается небольшое отверстие, которое можно легко замазать замазкой для дерева, а нижняя винтовая часть остается внутри, притягивая деревянный пол подложки с фанеры. Поскольку для полного устранения скрипа не всегда достаточно просто одного самореза, то нужно каждый раз выявлять, где еще может быть причина скрипа, и туда вкручивать саморез. Я вкрутила довольно много саморезов, как вы видите, в небольшую поверхность пола. И скрип под некоторыми саморезами на самом деле ушел. В некоторых зонах кажется, что он стал немножко больше или даже остался такой же. Поэтому я решила дополнительно проверить еще один отрезок пола, в котором я точно слышу, где скрип. Он под двумя паркетинами на достаточно небольшом отрезке. Я вкрутил туда ровно 20 саморезов, но, к сожалению, скрип вообще не стал меньше. В общем, я в некотором недоумении. Ну что я могу сказать, скрип и ныне там, как вы слышите, я сделала 2 спота небольших совсем, я вкрутила всю пачку саморезов, это там 40 или 50 саморезов. В одном споте он стал чуть-чуть поменьше, и там в каких-то местах он ушел на самом деле под саморезами, но далеко не везде. Он стал чуть поменьше, но вот все равно скрип есть. А во втором споте, который там 10 на 10 сантиметров, я вкрутила туда ровно 20 саморезов, и послушайте, как они звучат. То есть скрип вообще не стал меньше. И скрипит прямо под саморезами. Саморезы вкручены там каждый сантиметр, и, честно говоря, вообще не сработало. Ну, то есть, я бы сказала, что где-то он, конечно, чуть-чуть получше стал. Может быть, что-то не так с моими полами, на самом деле. Я тоже это допускаю, что это очень старые полы, и, возможно, что-то не так с ними. Но заявлено как раз, что это для старых деревянных полов. То есть, по идее, на моих полах должно было сработать. Не знаю, почему не сработало. Ну, если у вас есть какие-то лайфхаки или хитрости, как избавиться на старых полах от скрипа, вот как видите, с саморезами у меня не получилось, то добро пожаловать в комментариях, пишите свои варианты, я с удовольствием их проверю на своих полах и дам вам честный отзыв на это. А это все на сегодня. Всем спасибо за лайки, за просмотры. Пока-пока.